Привет, в этом видео мы будем проходить башню старшего ветка. Этот аккаунт, это мой второй аккаунт. Он был создан где-то 2 года тому назад. Это 2 года тому назад нечестным, таким можно сказать, путем, но с помощью багов. И здесь мы будем проходить башню старшего ветка. Давайте-ка покажу, на каком бою я остановился, на 70-м. Вот это координат Джейд раньше была золотой. Посмотрите на все, что у нее есть снаряжение. Вот из башни у меня есть немножечко снаряги там. Это из подарочного пака у меня есть этот туз в рукаве. Ну давайте-ка начнем бой. Давайте, вот готовый бой, давайте-ка. Мы должны уничтожить этого Рейдена Injustice 2. Ну и мы вот потихоньку вот так. Блин, Джайд очень мало наносит ему. Ну ничего, она, наверное, мне кажется, с 2-3 попыток мы сможем его убить. Давайте-ка сделаем это. Вот этот спецприем. Блин, хотел набить стон, но не получилось. Вот мы его оглушили. Блин, у нас немножко залагала игра. Давайте-ка начнем бой. Все, сейчас мы должны вынести его. Мощный залп должен вынести Injustice 2 Рейдана. Блин, у него уже есть второй СП, но ничего страшного. Кабалом оглушим. Нам нужно накопить на второй спецприем Кабала. Второй спецприем сможете одолеть этого Рейдана. Давайте-ка. Ковки, все, давайте. Сейчас набили 87. Оп, хороший нанесся такой урон. Замедлили его. Замедлили, точнее. Давайте-ка поистречаем. Вот так. Вот так вот. Блин, жалко, что пассивка Рейдана классического не работает здесь. Давайте идем. Мы потихоньку вот так вот убиваем его. Давайте-ка вот так вот. Давайте еще один газ сделаем наш спецприем. Блин, не получилось набить 90. Давайте-ка побьем его. Ну мы сможем. Вот так вот. Давайте. Ну вот набили. Вот нажимаем. Вот так вот. Все. Вот еще почти убили его. Давайте-ка на Кабале до второго СП накопим. Блин, вот здесь этот модификатор, короче, не очень отличный для команды МК-11. Не вынесли его. Блин, жалко, что вынесли Кабала. Теперь без Кабала будет очень трудно. Время все меньше и меньше. У меня 27 секунд осталось. Я сделал промах прямо в лицо. Давайте. Вот все, нас всех вынес. Давайте. Богом грома Рейдена. Давайте-ка мощный залп сделаем еще раз. Немножко подсощаем его. Ну все, что у нас получилось немножечко взять у него здоровья. Ну вот и все. Давайте побьем дальше его. Давайте еще немножечко побьем его. Давайте вот так вот. Мощный. Блин, время истекло. Рейден Injustice 2. Мы пока играли, что нам выпадет за поражение, мне очень интересно. Самоубийца, но это уже у меня вкачанное снаряжение. Давайте-ка следующий бой идем за один. Это такая. Давайте еще один бой. Ну, а может взять другую команду, хотя может и этой попробуем пройти. Давайте готовый бой. Сейчас мы должны его вынести. Если не с этой попытки, то со следующей. Как минимум 2 попытки у меня есть, чтобы вынести такую мощную маску. Давайте-ка побьем. Прямо в лицо сделаем. Оп, хорошо у нас получается. Оп, стоп, касцен. Блин. Сопротивление к оглушению, к ослеплению его почему-то начал срабатывать. Блин, нет. Ну, наверное, в следующий раз не сработает сопротивление. Давайте-ка еще один газ сделаем. Но на этот раз сопротивление должно сработать. На этот раз ослепленный. Давайте, нужно на Кабала поменяться. Вот так сделать немножко на Кабале. Дать Кабала. Эй, не убивай меня. Шаровки, клики сделаем Кабалом. Давайте-ка вот так вот. Все, поистощали его. Давайте-ка вот такой вот. Давайте молнии громовой удар. Мощный залп сделаем на Рейдане. Надеюсь, мы его сможем убить. Мне
Я не знаю, на кого следующим нужно меняться. Может на Джейд, может на Кабала. Давайте-ка Джейд сделаем вот ее спецкилл. Надеюсь, работает оглушение. Давайте, вот и ломали чекать. Сопротивление к оглушению у него, блин. У него всего лишь там осталось, по-моему, 5%. Сейчас Кабала, мне кажется, его вторым спецкиллом уничтожим его. И давайте-ка закончим вот так вот красиво. Все, победа. Мы победили Кабалу. Я хотел сказать, какое мне дадут снаряжение. Давайте победили, продолжить. Я бы хотел очень сильно какой-нибудь что-нибудь. А, вот лунный свет тоже неплохое. Блин, ну сойдет в целом. Вот этот вот аккаунт у меня создан для того, чтобы проходить всякие бои в башне именно. Я его недавно вспомнил, этот аккаунт где-то недель так 2 тому назад. Даже не неделя, а 3-4 дня тому назад этот аккаунт. Давайте-ка я покажу здесь вот мою коллекцию. Вот здесь у меня самый сильный Кабал. Вампирша Милена 6-го, темный Рейден 5-го, МК-11 Джейд 2-го, Рейден 2-го, классический Рейден 1-го, Покгрома Рейден 1-го, Аня 5-го. Давайте-ка я сначала поставлю фильтр по алмазкам, может... А, вот я еще хотел показать вам классического Скорпиона, вот алмазки у меня такие, вот все это у меня идет, вот это все. Давайте-ка лучше поставлю фильтр по алмазочкам. Вот так вот. Эти все алмазки, которые у меня есть. Скорпион, Холодная война, Горготени, Джакс, Бликс, Ронин, Кенши, Горготени, Люкан. Это еще этот аккаунт с обновления 1.9, ну где были еще эти бойцы с золотыми. Я тогда создал этот аккаунт, и вот эти все Люкан, Конвау, ну кроме классического Рейдена, здесь все были золотыми. Даже, а потом в обновлении 2.0 начал проходить отбор на Джейда и Рейдена, и Кабала выбивал. Блин, вот в целом вот такие у меня здесь золотые персонажи. Больше всего у меня здесь первосплотнее и старших богов, но мастера единоборств тоже есть. Почти у меня почти все вкачано до икса. Ну также вот у меня не хватает одного лишь фермера Джакса. По бронзе давайте-ка покажем бронзу. Ну, в целом 50-го сержант, Линквей и вот эти все вкачаны очень отлично. Давайте-ка в целом. У меня вот в целом такой аккаунт хороший. Также я здесь буду набивать всякие разные по типу бойцов 1 и 2. Также здесь я буду копить эти награды воин фракции и выбивать алмазки. Этот аккаунт создан для этого. Я бы хотел вам всем сказать, что спасибо за просмотр. Вы мне очень сильно помогли. Давайте-ка я хотел сказать вам пока. Если вам понравилось это видео, ставьте лайки, пишите комменты и многое другое. Всем пока.